В музейных коллекциях представлен довольно богатый ассортимент клинкового оружия. Так, например, клинковое оружие из Средневековья, ранее Железного века и уже современность. Клинковое оружие – это, собственно, оружие, у которого есть клинок, то есть его режущая часть. В музее довольно богатая коллекция клинкового оружия разных эпох и разных времен. Само же клинковое оружие начинает появляться еще в каменном веке. В верхнем палеолите появляются первые каменные ножи, у которых есть режущая кромка. Начиная с эпохи бронзы появляются уже бронзовые и медные ножи. Также появляются первые боевые ножи и первые мечи. У нас же довольно часто встречались у синтаншинцев мечи. Также ножи у нас встречаются довольно часто, вообще практически в большинстве погребений, которых мы можем исследовать. Следующим у нас идет это, собственно, сакская эпоха. В сакской эпохе идут палаши и мечи. Существует три категории клинкового оружия. Это короткоклинковое оружие, то есть длина которого не доходит 30 сантиметров. Это среднее клинковое оружие, длина которого у нас идет от 30 до 50 сантиметров. И длина клинкового оружия, длина которого идет от 50 сантиметров и намного больше. Также есть довольно много клинкового оружия, которое крепилось к винтовкам или же которое крепилось к другим видам вооружений. Так, например, штык-ножи. У нас вот тоже представлен такой штык-нож из среднеклинкового оружия. То есть здесь у нас имеется крепление под винтовку. И также оно могло использоваться в бою. Эфесы делались из различных материалов и довольно часто украшались всевозможными узорами. Часто они делались из серебра, иногда встречаются украшенные золотом, но довольно часто они просто делались металлические, как вот здесь внутри, это была просто деревянная вставка. Также иногда мы можем встречать, что снаружи они еще обтягивались кожей для удобства носителя. Все. Особое место в коллекции занимают две золотоордынские сабли. В чем же их уникальность? В том, что на этой сабле имеется обратная заточка. То есть помимо того, что есть основная заточка на лезвии, на обратной его стороне до 1/3 клинка могла проходить вторая заточка. Это делалось для того, чтобы можно было наносить колющие удары. То есть мы видим, что она не особо искривлена, но при этом ей можно было еще и колоть, и также во время битвы можно наносить было обратные удары, то есть обратной стороной сабли, то бишь под обухом. Такой же можно проследить уже на кавалерийской сабле, тоже есть обратная заточка, функция абсолютно точно такая же у нее. Также еще можно добавить эфесы. Эфесы бывают нескольких типов, то есть открытые и закрытые. Вот представлен эфес закрытый, то есть рука полностью закрывается от повреждений. То есть если вдруг так произойдет, что придет удар в меч, то если так произойдет, что удар будет в меч, то другой клинок не поранит руку, а просто уйдет вскользь. Так это мы видим сейчас на кавалерийских саблях, также на штык-ножах. И вот у нас тоже представлена такая вот сабля, то есть с открытым эфесом. Тут тоже рука защищается, но она не так защищена, как в закрытых саблях, как в закрытых эфесах. Сабля состоит из эфеса и из клинка, если говорить об общих его
названиях. Эфес, в свою очередь, состоит из навершия, рукояти и гарды. Клинок состоит из лезвийной его части, пера и дола, и обуховой части. Дол служил для того, чтобы облегчить саму саблю или вообще облегчить оружие, и для того, чтобы удешевить производство. Потому что, как я говорил, это все было довольно дорого, металл был дорогой, и не каждый хотел очень сильно затрачивать. Металл был дорогой, и все пытались хоть как-то удешевить производство. Сабли же, в отличие от мечей, встречаются чаще Сабли, в отличие от мечей, встречаются намного чаще в музеях и также намного чаще встречаются в захоронениях и на поле битвы. Потому что производить его намного легче и удобнее. Меч производился... Меч требовал больших трудозатрат, потому что его закалка и заточка была довольно проблематична. В том плане, что нужно было много сил потратить на это. Сабля же, вот если на нее посмотрим, можем увидеть, что она довольно проста в своей конструкции. То есть при закалке, если же мастер что-то делал неправильно, то клинок могло повести. И для меча это уже все, это брак. Его приходилось перековывать заново, и это опять же очень много сил на это уходило. Если же саблю повело в какую-то сторону, и она получилась кривая, так это только даже хорошо для сабли, потому что будет лучше его удар. То есть в этом у нас и будет отличие меча от сабли, потому что меч хорошо сбалансирован, весь баланс у него уходит в сторону рукояти, что позволяет ему довольно-таки хорошо фехтовать. Сабля же, весь баланс уходит в клинок, и основной удар, когда наносится режущий или же просто рубящий удар, наносится как раз на искривленную часть клинка, что позволяло коннику, то есть всаднику, наносить удары намного быстрее и намного лучше.